Нагадай свое счастье. Здравствуйте, мои дорогие любимые. С вами снова Карина Захарова, таролог. Сегодня мы с вами погадаем на ситуацию. Как действовать в этой ситуации и как она разрешится. А гадать я буду на очень необычном оракуле. Он называется «Перья и числа». Этот оракул состоит из двух половин. Как два комплекта карт. Вот такая книжечка здесь, значит, в комплекте идет. Она все рассказывает, объясняет, да. И два комплекта карт. Вот смотрите, тут карты с золотым краем. Видите, такие очень красивые. Но они разделены на фиолетовые и белые карты. Видите? Вот фиолетовые карты — это перья. Фиолетовая карта — это перья, а белые карты — это числа. И видите, если мы белые карты переворачиваем, внутри все фиолетовое, а если мы фиолетовые карты переворачиваем, внутри все белое. Белые разные перышки разного цвета. Так вот, наши числа покажут, как действовать в этой ситуации, а наши перья покажут, как разрешится ваша ситуация, да? Поэтому давайте мы сейчас одну половиночку возьмем этих карт, перемешаем и будем выкладывать, как действовать в этой ситуации. Вот 3 позиции у нас будет, да, как действовать в загаданной вами ситуации или в загаданных вами ситуациях, если у вас их несколько. Итак, перемешиваем наши карты. Вот, вы загадываете ситуации, да. Загадывайте ситуации. Или одну ситуацию, которая вас очень беспокоит, или несколько ситуаций. И украшать я буду ракушками. Сейчас я их возьму. Они у меня вот тут на возвышенности лежат. Значит, смотрите. Первая позиция. Вторая позиция. И третья. Итак, первая, вторая, третья. Как действовать в этой ситуации? Первая карта на позиции. А вторая карта будет, как разрешится ситуация. Как разрешится. И надеюсь, что все выбрали. А те, кто еще не выбрал, ставьте на паузу, выбирайте. Потом переходите на свой тайм-код. А мы начинаем с первой позиции. Остальные я убираю в сторону. Так, как действовать в этой ситуации, как она разрешится, да? Первая наша ракушка такая смешная. Вся ершистая такая, да? И первая карта, значит. Как действовать в этой ситуации? И это у нас карта с цифрой 6. То есть именно нумерологически 6, как вы знаете, это различное партнерство, да? То есть нужно уметь взаимодействовать. И, соответственно, в этой ситуации, которую вы загадали, да, есть обязанности, вы должны их выполнять. Выполнять обязанности по отношению к себе, выполнять обязанности по отношению к другим, да, и воплощать свои ценности. И вам нужно, знаете, как еще? Спросить себя, согласны ли вы с самими собой. То есть эта карта, она показывает не просто даже взаимодействие энергетическое с людьми, да, но энергетическое взаимодействие со своей душой, с собой. Как будто вы разделяетесь на физическое и духовное. У вас есть близкие, вам нужно проявлять к ним ответственность. У вас есть также соратники, которые могут вам помочь, чтобы решить эту ситуацию, чтобы выйти из нее. Конечно, если вы идете вперед в жизни, нужно когда-то делать выбор. Он всегда рискованный, правильно? Но если вы выбор не сделаете, вы зависнете. То есть эта ситуация требует выбора. Эта ситуация требует как сотрудничества, так и именно выбора. То есть сделать вовремя выбор. Чего вы больше хотите? Вам невозможно в этой ситуации избежать всех ошибок. Понимаете? Невозможно. То есть без ошибок вы не сможете пройти этот путь. Да, где-то споткнетесь, да, где-то упадете, но потом встанете и будете идти дальше. Вам нужно также, смотрите, вы умеете принимать решения, да?
но вам нужно позволить и другим принимать решения, потому что вы пытаетесь других контролировать. Вот гиперконтроль — это проблема вашей ситуации. Вы все привыкли контролировать. И раз вы привыкли других контролировать, вам кажется, они плохо все делают, а вы хорошо. И в этом проблема, потому что вы, значит, неправильно взаимодействуете с другими. Позвольте им тоже что-то решать, что-то делать, выполнять. Это же нормально. Конечно, слишком много каких-то вторжений в вашу жизнь, каких-то испытаний, да, это как будто бы злой рок нависает над этой ситуацией. Почему? Потому что вы уходите от своей искренности с людьми. Вот вам кажется, что вы как будто маленький ребенок, все время играете. Но вам нужна драма, понимаете? Драма в жизни, и вы намеренно проходите испытания, чтобы вот эту драму проходить, да, испытывать драму. Потому что без драмы вы никто. Без драмы у вас нет искры жизни. А на самом деле все не так. То есть вы настолько заигрались, да, что вам кажется, вы за всех все должны делать, всех контролировать, вы только правы. Но ведь есть и реальность. У каждого своя жизнь. Все окружающие не только взаимодействуют с вами, а живут еще своей жизнью. И это не говорит о том, что вы не должны на них распределять обязанности. Наоборот, вы можете попросить у них помощи. Но не приказывать им и не указывать, что им делать в жизни. Вот это большая разница. И вам нужно это запомнить. То, что у вас должен быть взаимный обмен энергиями со всеми людьми. И ваша ситуация спокойно решится. Понимаете? То есть не только вы можете что-то контролировать. А вообще иногда в этой ситуации можно даже попробовать отдаться тому, чтобы за вас что-то решили, вас проконтролировали. Но бунтует, конечно, у контролера всегда бунтует душа. Когда и вот ему такое говорят: вот пусть за тебя муж решит, куда вам ехать в отпуск, хотя ты решала это 20 лет подряд. Возьми вот, чтобы он за тебя решил. Он ерунду какую-то сделает, он нас на рыбалку увезет, да? Попробуй поехать на рыбалку. Может, тебе там понравится. Даже если не понравится, отдай себя в аренду. То есть, понимаете, вот у вас в этом проблема этой ситуации в принципе. Хорошо, давайте посмотрим, как она решится. Достанем перо. Вообще, вы же знаете, что перья разбрасывают не только птицы, но и ангелы. И вам выпало очень интересное вот такое вот багровое, да, или фиолетовое такое, как, перо, или сливовое, может быть. Вот. И оно показывает, что нужно будет отпустить обиды, гнев, как по отношению к другим, так и по отношению к себе. И эта ситуация сразу же и разрешится. Понимаете, такое чувство, что вы с кем-то помиритесь. Вот помиритесь, простите кого-то, простите себя, простите вот какого-то человека. И сразу же эта ситуация разрешается. Она разрешается прощением. Даже если эта ситуация, не знаю, когда вы кредит не можете взять, или ситуация, когда вы дом не можете продать. Вот есть загвоздка в каком-то человеке, скорее всего. Мало того, что вы обижаетесь на себя и гневаетесь на себя, есть загвоздка в каком-то человеке, с которым у вас очень сложные отношения. И как только вы друг друга простите, у вас сразу же вся ситуация и уходит. То есть вообще эта ситуация очень сильно задевает взаимоотношения людей. Поэтому как она разрешится? Она разрешится хорошо, она разрешится в правильную сторону, она разрешится быстро, но только если именно вы поймете, да, кого отпустить. Вот, тут даже не условия вам ставят, а именно она разрешится прощением друг друга и в итоге положительным исходом. Понимаете? То есть именно так пойдет по цепочке. Вот такая интересная первая позиция. Здесь все, в принципе, благополучно разрешается, но еще раз говорю, что вам нужно разобраться с собой, своими внутренними чувствами, да, и разобраться с взаимоотношениями с людьми. Потому что, прям есть какой-то человек, как коса на камень. Вот. Если вы поймете, кого отпустить, любая ситуация, болеет кто-то, бедность, что угодно, все это рассосется сразу. Вот такая первая позиция. А мы идем к позиции номер 2.
ваша ситуация. Ракушка. И первая карта, она показывает, как действовать в этой ситуации. То есть именно как вы должны себя вести, чтобы она разрешилась. И тут, видите, у вас цифра 22, вернее, число 22. А как вы знаете, число 22 – это максимально магическое число. Вот, допустим, второй из 22 старших аркана, да? Ну, эта карта показывает мага, и она, ну, говорит о том, что вам нужно поставить себя на место провидца, но ответственного провидца. И представьте, что вы прирожденный волшебник, что ли. То есть вам нужно вот осознать свою волшебную силу. Как разрешить эту ситуацию, да? Нужно быть волшебником, потому что эта ситуация, видимо, требует от вас активации всех ваших способностей. Она требует от вас активации вашего внутреннего волшебства, вашей внутренней магии, вашего тела Творца. И тут есть еще один момент, то, что вы как будто бы, принимая магию и принимая тело Творца, ответственны теперь за все, что происходит. То есть какие-то негативные мысли будут вызывать негативный исход ситуации, а позитивные мысли, настрой, манифестация, то есть именно применение ваших каких-то внутренних магических способностей будет вызывать полное разрешение этой ситуации. Понимаете, в этой ситуации очень много зависит именно от вашего негативного настроя. Вы как будто бы видите ее абсолютно безысходной, она нерешаема для вас. Вам кажется подсознательно, что ее невозможно решить никогда. И вы действительно можете все испортить. Ну, то есть, если постоянно будете думать, что она нерешаема. Любая ситуация в этом мире решаема, абсолютно любая. 4 стадии рака, выпавшие зубы, я не знаю, все что угодно. Даже если кто-то уже умер, это решаемо. То есть высшие силы, Бог может абсолютно все. И вам будет казаться, что я сейчас говорю ерунду, что нет, это неправда. Но на самом деле люди видели разные чудеса, и как кто-то воскрешался, и как у кого-то, извините, там полностью переломанные ноги, руки, там позвоночники, все это вставало и шло, и реабилитировалось, да, и человек на инвалидной коляске, проведший всю жизнь, вставал. То есть эти чудеса все видели, это было, и много раз было, и святые делают это действительно периодически, да, эти чудеса. Просто вам нужно понять, что мир больше, чем вы думаете. И вот знаете, вот вам кажется, что она нерешаема, да, что что-то вот, как сказать, как тупик настолько сильный, что невозможно. От слова невозможно идет. И вот эта карта показывает, осознай себя волшебником, у волшебника все возможно. Представь, что по волшебству решается эта ситуация. Вот, хотя бы представь, хотя бы позволь себе, что ли, представить это. Хорошо, давайте посмотрим, как разрешится эта ситуация, раз она такая странная и волшебная, и необычная. Как же она тогда разрешится? А здесь мы видим с вами розовое перо. А розовое перо, оно возвращает нас к воспоминаниям детства, да? Это примирение со всеми нашими внутренними детьми. В жизни в этой, в жизни в прошлой внутренний ребенок есть, да? И нужно с ним примириться. Все сходится по этому розовому перу. И работа, которую вы начали над этим желанием, над этой проблемой, над этой трудностью, на самом деле открывает коридоры времени. И даже проблемы, которые возникли в прошлых жизнях, они все тоже активируются. И вам нужно быть как можно более откровенным, мягким и искать комфорт даже в самых негативных ситуациях жизни. То есть вам нужно воссоединиться с душой всех детей, которыми вы были. И тогда вы сразу же увидите решение. То есть оно прямо придет. Понимаете, карты, они показывают, что ситуация от вас чего-то ждет. А ждет она от вас именно соединение с внутренним ребенком или с внутренними детьми, даже из прошлых жизней.
Вот вам нужно прям сесть в медитацию и это представить. Во-первых, представить, что вы можете абсолютно все, что вы настоящий маг, волшебник, и вы сейчас возмахнете волшебной палочкой, шляпой, там, не знаю, это просто все возьмет и рассосется, да. Чаще манифестируйте именно этот образ и проработайте внутреннего ребенка. То есть вам нужно сесть в медитацию, представить внутреннего ребенка, который живет в вас, да, и обнять его и пожалеть, и сказать, что все хорошо, и у вас все это решится. То есть это вот ситуация или это желание, да, решится сразу же, или проблема, там, которая стоит перед вами. Вот. И это все пройдет. И вообще розовое перо, оно очень оптимистичное. Оно всегда говорит о том, что идет новое начинание в жизнь. И действительно, ситуация в скором времени разрешится в вашей жизни. Ну, вот такая позиция номер 2. Идем к третьей позиции. Третья ракушка. И помните, первая карта показывает, как нужно действовать, да? Действовать в этой ситуации, чтобы она разрешилась. Ваши действия. Мы видим цифру 20. Это тоже такое интересное число, да? Вернее, число 20, да, извиняюсь. И союз. То есть мы видим 2 кольца. Ну и понятное дело, чтобы решить эту ситуацию, нужно вступить в союз какой-то. То есть союзничать с людьми, да, сочетаться с людьми или, как сказать, вступить в партнерство. Или действовать с помощью вашего даже любовного союза. Число 20, оно предлагает возможность испытать безусловную любовь через себя, через человека. Это позволяет вам преодолеть, понять, интегрировать, может быть, трансформировать ваши раны. Потому что у каждого из нас есть раны. Особенно раны нашего сердца, да, но не в прямом смысле, а в переносном, конечно же. И карта вот эта, она показывает, что вам нужно встретить другого человека и полностью его принять вот таким, какой он есть. Кого-то, да, с кем вы должны, ну не знаю, любить друг друга или примириться друг с другом, или как-то сотрудничать друг с другом. Просто принять этого человека со всеми недостатками, простить его, простить себя, почувствовать безусловную любовь. И вообще в этой ситуации безусловная любовь очень важна, и вы сразу же увидите результаты, да. То есть действие ваше — это союз. Конечно же, союз объединения, но на уровне полного принятия и безусловной любви. Хорошо, давайте посмотрим, как в итоге эта ситуация разрешится-то. Перо свое достанем, да, у вас тут зелененькое, такое прикольное зелененькое перышко, и оно показывает исцеление. Поэтому, да, эта ситуация явно разрешится, именно исцелится эта ситуация. Вообще, это перо призывает вас поверить в свои целительские способности, как физические, так и психические. И у вас есть возможность примириться со всеми страдающими частями своей души. Вам нужно просто убеждение в том, что вы делаете. Вот это зеленое перышко, оно предлагает осознание причины вашей боли на вашем пути. Боль у вас тут есть 100%, да? То есть вам и первая карта это показала, и вторая. Если вы прорабатываете боль, если вы прорабатываете принятие, да, и исцеление, то это сразу же решает вашу проблему на всех уровнях. На физическом, на энергетическом, на психологическом, не знаю. Поэтому все шансы решить есть. Тем более, что карта исцеления, именно зеленое перо исцеления выпало. И я считаю, что у вас, вообще вот эти 2 кольца как знак идут. То есть знак союза, то есть, конечно же, этот союз будет. Ну, вот такая вот у нас интересная вышла 3-я позиция. Всем спасибо за внимание. Жду, что вы продолжите смотреть мой канал. Ставьте лайк этому видео, подписывайтесь. Всем пока и до новых встреч.